7 июня. Розы после града, можно сказать, выжили и продолжают цвести. Не факт, что надолго. Опять что-то лезет. Бутоны пообламывала некоторые, но на их место вон есть новые. Ангела с Леонардо да Винчи. Ангела уже аж на самом верху. Ханс Гаунвейн отстает. Здесь у него тень. Его соседка Эскарт Витзигман в этом году наконец-то чуть-чуть получше стало после пересадки. Здесь спаржа все закрыла, а там сирень. С другой стороны Ред Леонардо да Винчи. Рядом с ним Airbrush во всей своей контрастной красоте. Вид основного розария. Роты фламы цветет. Градом немного побило, но все равно цветет. Бутончики он посшибала. Вид с другой стороны. Дорожка. Принцесса Александра оф Кент. Golden Celebration. На первом плане Summer Song, за ним корона принцессы Маргарет. Леди Эмма Гамильтон внизу. Tranquility в полной тени. Если час солнца получает, утреннего или вечернего, то это еще хорошо. Рядом с ней The Pilgrim. С севера от ореха. Дальше корона принцессы Маргарет. Дубль 2. Вильям Кристи. Грэхэм Томас. 2 метра высотой. И Кристофер Марлоу. Это северная сторона. Это южная. Но наполовину перекрывает орех. Зато в летний зной розы себя хорошо чувствуют. Еще один ракурс. Красная — это гвоздика, турецкая. Августа Луиза начинает. Зимовка не очень, хоть и была укрытая. Но укрывала отдельно каждый куст. И думаю, поэтому она не очень. Рядом Чиппендейл. Тоже так же самый отдельный куст укрыт был. Так что лучше их укрывать тоннелем. Вот эти были туннелем. Это Стефания Баронинцу-Гутенберг. Лоран Каброль. Пьер де Ронсар. Общий вид. Арка с Пьером.
Неваки из елки. Темная птайт. Далее Стефания. Скайлайнер. Клематис голубой ангел распускается. Он немножко запаздывает. У нас опять гремит. Ти-клипер на облепихе. Здесь ему тоже солнца мало, но он не в обиде. Цветы красивые. Была рядом Маргарет, но ее наконец-то выкопали. Переехала в другой двор к другим хозяевам. Еще один Пьер. И вид на арку. Туя Форева Голди. Складчатая. Ярко-желтого цвета. На этом пока все. До новых встреч.